Ты заходишь в комнату, и никто не обращает на тебя внимания. Ты говоришь, но тебя перебивают. Ты предлагаешь идею, и ее игнорируют. А потом кто-то другой говорит то же самое, и все аплодируют. Знакомо? Это признак того, что ты находишься в нижней части социальной иерархии. Сегодня мы поговорим о том, как воздержание меняет твое положение в этой иерархии. Не через слова, не через притворство, а через глубинные биологические изменения, которые другие люди считывают на подсознательном уровне. Давай начнем с неприятной правды. Иерархия существует. Ты можешь отрицать ее, можешь считать несправедливой, но она реальна. В любой группе людей мгновенно формируется структура доминирования. Кто-то ведет, кто-то следует, кто-то говорит, кого-то слушают. И твое место в этой структуре определяется не твоими словами о себе, а невербальными сигналами, которые ты постоянно транслируешь. Эти сигналы включают твою осанку, взгляд, тон голоса, скорость движений, реакцию на стресс. Все они контролируются гормональной системой. И вот здесь воздержание начинает играть ключевую роль. Когда ты регулярно смотришь порно и занимаешься мастурбацией, твой мозг находится в состоянии постоянного истощения. Дофаминовые рецепторы повреждены, пролактин повышен, тестостерон нестабилен. Это создает определенный гормональный профиль, который транслируется через твое поведение. Мужчина с таким профилем избегает зрительного контакта, его плечи опущены, голос неуверенный, часто повышается в конце предложений, как бы спрашивая разрешения. Он быстро отводит взгляд, когда на него смотрят. Он смеется над шутками, которые не смешны, чтобы понравиться другим. Он соглашается с мнением группы, даже если думает иначе. Это классические признаки низкого статуса, и другие люди считывают их мгновенно, не сознательно, а на уровне древних инстинктов. Они просто чувствуют, что ты не угроза и не ценный союзник, поэтому тебя можно игнорировать. Теперь посмотрим, что происходит при воздержании. Исследования показывают, что после 7 дней без эякуляции уровень тестостерона повышается на 145%. Но дело не только в тестостероне. Меняется весь гормональный баланс. Снижается пролактин. Этот гормон вызывает чувство удовлетворенности после оргазма. Высокий пролактин делает тебя пассивным и немотивированным. Когда он падает, ты становишься более активным и целеустремленным. Восстанавливаются дофаминовые рецепторы. Это означает, что ты начинаешь получать удовольствие от обычных вещей. Тебе больше не нужна суперстимуляция, чтобы чувствовать себя живым. Это дает спокойную уверенность. Повышается чувствительность к андрогенным рецепторам. Даже тот тестостерон, который у тебя есть, начинает работать эффективнее. Твои мышцы, голос, поведение – все это реагирует на гормональные сигналы сильнее. Эти изменения начинают проявляться во внешнем поведении. Ты сам можешь этого не замечать, но другие замечают. Твой взгляд становится более прямым и спокойным. Ты можешь смотреть людям в глаза без дискомфорта. Твоя осанка выпрямляется естественным образом. Голос становится ниже и увереннее. Но главное изменение происходит внутри. Ты перестаешь искать одобрения. Мужчина, который постоянно сливает свою сексуальную энергию, находится в состоянии нужды. Он подсознательно чувствует себя неполноценным и пытается компенсировать это через внешнее признание. Мужчина на воздержании ощущает внутреннюю наполненность. Ему не нужно, чтобы другие подтверждали его ценность. Он уже чувствует ее изнутри. Это полностью меняет динамику взаимодействия с людьми. Когда ты не нуждаешься в одобрении, ты не подстраиваешься под других. Ты не смеешься над несмешными шутками. Ты не соглашаешься с тем, во что не веришь. Ты говоришь то, что думаешь, спокойно и без агрессии. Люди инстинктивно чувствуют эту независимость и начинают относиться к тебе иначе. Есть интересный феномен, который замечают многие практикующие воздержание. Другие мужчины начинают вести себя по-другому. Те, кто раньше пытался доминировать над тобой, становятся более уважительными. Те, кто игнорировал тебя, начинают прислушиваться. Дорогие друзья, очень прошу вас подписаться на мой платный закрытый телеграм-канал. Я наконец создал сообщество воздержанцев. Хочу собрать всех людей, где вы сможете пообщаться друг с другом и получить материал, которого нету на ютубе. Также в том телеграм-канале есть платная книга, которую я публикую совершенно бесплатно. На ежедневной основе буду публиковать мотивационные статьи. Поэтому, если у вас есть желание иметь дополнительную мотивацию, чтобы победить этот порог, подписывайтесь. Я оставлю ссылку сверху как подсказка, которую вы можете увидеть на экране, либо в описании под видео. Благодарю за внимание.
Это работает на уровне инстинктов. У приматов статус определяется через невербальные сигналы. Когда твои сигналы меняются, меняется и твоя позиция в иерархии. Никто не может объяснить, почему именно они стали относиться к тебе иначе. Они просто чувствуют, что так правильно. Женщины реагируют еще сильнее. Они эволюционно настроены на считывание статуса мужчины. Их выживание и выживание потомства зависело от способности выбрать правильного партнера. Поэтому их радары на статусные сигналы работают очень точно. Мужчина на воздержании излучает то, что женщины описывают как уверенность, харизму, притягательность. Они не могут объяснить, что именно изменилось, но они чувствуют разницу и реагируют на нее. Важно понимать, что это не магия, это биология. Твое тело транслирует информацию о твоем внутреннем состоянии через тысячи микросигналов. Осанка, мимика, тембр голоса, запах, микродвижения глаз. Все это создает целостную картину, которую другие считывают мгновенно. Теперь давай поговорим о том, как усилить этот эффект. Воздержание – это фундамент, но на нем можно строить дальше. Первое – это физические тренировки. Когда ты тренируешься на воздержании, результаты приходят быстрее. Энергия, которую ты сохраняешь, направляется на рост мышц и восстановление. Более мускулистое тело автоматически повышает воспринимаемый статус. Второе – это осознанная работа над языком тела. Практикуй прямую осанку. Замедли свои движения. Говори медленнее и ниже. Держи зрительный контакт чуть дольше, чем комфортно. Эти внешние изменения усиливают внутренние. Третье – это развитие компетентности. Становись лучше в том, что ты делаешь. Статус – это не только про биологию. Это еще и про реальную ценность, которую ты приносишь. Мужчина, который мастерски владеет своим делом, автоматически воспринимается выше. Четвертое – это социальная практика. Выходи из зоны комфорта. Разговаривай с незнакомцами. Бери на себя лидерство в группах. Высказывай свое мнение, даже если оно не популярно. Каждая такая ситуация – это тренировка твоих статусных сигналов. Есть еще один важный момент. Воздержание обнажает все твои проблемы. Когда ты не можешь убежать в порно и мастурбацию, ты сталкиваешься с реальностью. Тревога, одиночество, неуверенность – все это выходит на поверхность. Это болезненно, но это часть процесса. Ты должен проработать эти проблемы, чтобы действительно подняться в иерархии. Настоящий альфа – это не тот, кто прячет свои слабости. Это тот, кто их преодолел. Сколько времени нужно, чтобы увидеть изменения? У всех по-разному. Некоторые замечают сдвиг уже через 2 недели. Другим нужно 3 месяца или больше. Это зависит от того, насколько глубоко ты был в яме и как быстро восстанавливается твоя система. Но изменения придут. Это не вопрос веры. Это вопрос биологии и времени. Если ты сохраняешь свою энергию и направляешь ее в правильное русло, твое тело и поведение неизбежно изменятся. В заключение скажу вот что. Иерархия – это не про подавление других. Это про максимальную реализацию собственного потенциала. Настоящий альфа не унижает тех, кто ниже него. Он поднимает их за собой. Воздержание дает тебе биологическую базу для этого. Остальное зависит от того, как ты используешь эту энергию. Ты можешь стать не просто альфой, а настоящим лидером, за которым люди хотят идти. Начни сегодня, сохрани свою энергию и наблюдай, как мир начинает относиться к тебе по-другому.